Всем привет! Мы сегодня продолжаем проходить Tormented Souls, шедевр этот игровой индустрии. В общем, осталось до конца совсем недолго. Значит, по сюжету я нашел канистру, которую я пропустил на предыдущем стриме. Оказывается, я просто не зашел в одну комнату. И все, она там спокойненько лежала. Вот, я, значит, взял канистру и пришел обратно. Сейчас мы схему эту сантехническую соберем и будем набирать бензин в канистру. А там дальше посмотрим. Поехали. Так. Давай для начала мы соберем. Пока просто я помню. Это сюда точно. Потом, по-моему, так. Вот это вот идет сюда. Дальше. По схеме вот здесь у нас идет. Вот этот вот. И заглушки мы ставим. Теперь давай разбираться по вентилям. Этот у нас должен быть закрыт. Этот, получается, должен быть открыт. Дальше пошло. Этот у нас получается... Нет, этот будет закрытый. Потом она идет вот сюда. Этот у нас будет открыт. Вот этот, получается, она вот сюда зашло. Это будет закрытый. Этот тоже должен быть закрыт. Так. Вот этот, получается, должен быть тоже закрыт. Вроде все. Нет, еще вот этот, получается, закрывается. Проверяем. Зашел сюда. Закрытый, закрытый, закрытый. Этот закрытый. Тут же надо еще учитывать поток воздуха. Здорово, Олег. Днем тоже, да, стримы в 2 часа. И днем, и вечером. Но все зависит от того, какая смена у меня. Ночная или утренняя. Так что по-разному бывает. Я поэтому и говорю то, что лучше с колокольчиком подписываться, и, по желанию, конечно. Чтобы просто знать, когда будут стримы выходить. Дела отлично. Прям вот выходные наступили, настроение такое. На расслабоне, на чили. У нас 2 дня впереди выходных, так что я думаю, чем заняться. Так. Вроде все по схеме. Давай мы рассмотрим канистру. Открываем тут пробочку. И сюда мы ее применяем. И сразу на все залетаю с колокольчиком. Привет. Здорово, банан. Отлично, молодец. Так, все. Оставили канистру. Давай теперь качнем бензин. Все, канистра наполнена. Вот, стрелочка указывает. Забираем канистру. И, наверное, ее надо будет закрыть. Посмотрим, сегодня еще, может быть, вечером будет стрим по God of War. Я думаю, даже скорее всего. Так, канистру я наполнил. У нас внизу, вчера я заметил, что у нас есть насос дренажный. И мы его должны, соответственно, набрать бензин, наполнить бензином, заправить его бензином. И потом откачать воду. Здорово, Леон. Так, вот сюда заходим. Вот в Apex Legends играешь. Кстати, это как вам? Я как-то играл в Apex Legends, пробовал. Орехом. Ее все орехом называют. Вот, играл в Apex Legends, помню, на плойке 4. Лагало, что полный кирдык. Потому что связь там бывает с серваком какая-то. В общем, жопа. На PS4 в нее лучше не играть. Так, заправляем.
крышка канистры должна быть открыта. Я ее на всякий случай, конечно, закрыл, чтобы мало ли, вдруг она расплескает по дороге. И тонкости, да, разрабы сделали? Типа открыть канистру, закрыть канистру. Автоматически это не сработало. Так, крышки. Тут крышка была, крышки у меня нету. Ладно, давай чик заведем. Все. Заработало. Все, вода у нас откачалась. В Батлуху 4 играю, на PS3 круто вообще. Я Battlefield, кстати, вообще ни одну не играл. Играл в Call of Duty 2, когда она только вышла. И у меня был диск, который прилагался с покупкой Xbox 360 Black Ops 2. Я ее так что-то включил, поюзал, на геймпаде неудобно лобать, и все, выключил, короче говоря. Вот и все мои познания Call of Duty и Battlefield. Ну, игры легендарные. Правда, что-то с последней там плюется народ. А еще надо ниже. Я-то думаю, что-то тут бегаю, а стенки, а ни хрена проходов нет. Раз дверь. У двери нету. Ну пошли, коль не шутишь. Сейчас скоро будет босс, кстати. Финальный. И будут развилки. Точно не знаю какие, но тут, оказывается, есть 3 концовки. А там 30 минут играешь, привыкаешь. Ну, на геймпаде я играл в шутеры. Как его? Первый шутер на геймпаде я поиграл в этот Far Cry 4. Как только он вышел. На Карабоксе 360. Кстати, вот Карабокс 360, как бы геймпад, он удобнее в шутеры играть, потому что стики расположены несимметрично. А вот как-то мне менее удобнее играть в шутеры на геймпадах от плойки. Хотя, в принципе, тут просто дело привычки, да и все. Но в любом случае дело привычки. Но по мне так, стратегии и шутеры это как раз вот те жанры игр, которые лучше играть на ПК. Ну, то есть клава, мышь. Но никто не мешает тебе взять, допустим, к 4-й плойке присоединить клаву и мышку. Все работает. Так, поехали. Сейчас записывать наши любимые записочки. Теперь мне все ясно. Ной обманул нас. Все это была ложь. Он обещал избавить нас от жизни в мучениях. Говорил, что боги уготовили нам некий особый путь. Чушь собачья. То, что мы называли богом, лишь воплощение зла и источник жутких существ, стоящихся во тьме. Окей. Кстати, по этому поводу еще хотел добавить то, что вообще смотря какой шутер. В плане том, то, что некоторые шутеры, они заточены хорошо под управление на геймпаде. Вот. А есть динамичные шутеры, а есть не очень. Вот, допустим, шутером можно также назвать серию Gears of War. В них удобно играть на геймпаде, но вот, допустим, в CSGO как бы ты на геймпаде не балабаешь. Просто чтобы клаву подключить, там что-то надо купить как переходник. Просто покупаешь USB адаптер, Bluetooth адаптер и все. Может быть так. Я не знаю вообще. Вообще, я как только 4-ю плойку купил, это был 14-й год, если я не ошибаюсь, или 15-й. Я купил, и у меня был этот, как клава с мышкой беспроводная. Я ее сразу же в USB-порт воткнул, просто проверить. Клава с мышкой, мышка точно заработала. Вот. И клава, по-моему, тоже. Точно не помню. Короче говоря, это дело заработало, а потом, спустя только полгода где-то, я прочитал ту фишку, то, что они с каким-то обновлением
прошивки консоли, вот, они только внесли эти изменения, что можно подключать USB всякие вот эти вот переходнички типа мышь, клавиатурок, этих как вам. Потом уже спустя где-то год, наверное, после релиза четвертой плойки, они добавили эти как вам, что можно флешки подключать, USB-шники, всякие там носители, короче говоря. Так что у них это очень долго все как-то происходило. Я думал, то, что в этом плане Xbox как-то получше подготовлены были. Четвертая плойка долго с прошивками все это делала, выходили вот эти вот обновления, чтобы полноценно к консоли можно было подсоединять какой-нибудь жесткий диск съемный, там, знаешь, такую фигню, короче. Так, я уже забыл, короче, заболтался и забыл, куда шел. По-моему, сюда куда-то. Так, двери у нас одинаковые. Зал подготовки. А вот и Дид. Эмма, дорогая моя внучка, наконец-то ты воссоединишься со своей сестрой. Ной. Выжила после того падения со старого моста. Это знак Божий, истинное чудо. Господь испытал мою веру и, сочтя меня достойным, вернул мне тебя. Какова твоя роль в том, что произошло? Моя роль? Именно я все это и устроил. 14 лет назад я допустил ошибку, о которой до сих пор сожалею каждый божий день. На этот раз я не допущу, чтобы ты сбежала. Ты оказалась в нужном месте. Что за чертовщину ты несешь? Пришло время провести ритуал. Мы используем твою кровь и кровь твоей сестры и узрим рождение Спасителя. Преисполнившись безграничной милости, она наречет меня новым папой, верховным первосвященником, и тщеславные мерзавцы Ватикана останутся загнивать в своем зловонном городе. В общем, у деда колпак потек. Да ты совсем спятил. Это ты убил нашего отца и обрек собственную дочь и мою сестру Анну на муки, отравив их треклятой радиацией. Что ты за чудовище? Чудовище? Ты называешь меня чудовищем? Я был готов пожертвовать всем, что любил, во имя Создателя. Он возродился снова и очистит эту землю от нечестивых душ. Лишь праведники унаследуют царство Господа и построят новый мир. Ну, короче, очередной фанатик. После того, что твоя сестра сделала со своими глазами, я боялся, что нам уже никогда не отпереть склеп. Вы двое последние из близнецов, в жилах которых течет священная кровь. Я благодарен тебе за то, что ты впустила меня сюда. Без тебя мне никогда бы это не удалось. Но удалить себе глаз было поистине гениальным решением. Я не позволю тебе использовать нас с сестрой для твоих злодейских целей. Ты не в силах нам помешать. Мы секта Палукса, потомки тех, кто принес в этот мир свет и тьму. Мы наследники, избранные, чтобы править над всеми сущими на земле. Ты спятил. На этот раз деваться тебе некуда. Возрадуйся же, тебе предстоит исполнить свое истинное предназначение. Тебе от меня не сбежать. А я и не собираюсь сбежать. Ты мне за все заплатишь. Поймать ее. Подготовьте близнецов к жертвоприношению. Захлопнулась клеточка. Бля, надеюсь, меня не заставят переигрывать. Их 4. Отлично. Так. Че, будем отбиваться тогда вот этой штучкой? Ну да, особо вариантов-то нет. Давай по очереди хлопать. Тут бы, конечно, бегать бы и неплохо. Было бы побыстрее. Ничего, они медленные. Мы их сейчас того самого обманным путем будем проходить. Ну, то есть, просто оббегать и все. Двоих зацепил. Отлично. -1, кстати. Уже -1. Че вы там идете?
можно, конечно, помудиться, типа, знаешь, одного ударил, там, попробовал там ломиком его постучать. Да нахрен надо. Ну, второй отъехал. Ничего страшного. Изи, потому что они медлительные. Особо не представляет опасность. Меня больше беспокоит вот там вот товарищ, который весь в складках прикованный, то есть тусуется. Угу. Вот этот ключик я знаю. Ключ в форме креста с рукояткой. Хорошо. Который неубиваемый. Я не знаю. Училка одна. Он по-любому оживет, и его надо будет как-то мудохать. Да, вот это последний ключ, то что с которым вообще в принципе как-то можно взаимодействовать. Ну отсюда не выйти. Я бы хотел вообще сохраниться перед финальным боссом. Ну, я не знаю, просто сколько заставит меня переигрывать. Просто все-таки финальный босс, он и в Африке финальный, как бы. Он будет непростой. Да, посмотрим. Надо ключ у меня останется. Его дважды надо стопудово заюзать. Там же еще дверь у нас была. Я думаю, что это дверь к выходу. Скорее всего, я сейчас пробегу мимо него, и он оторвется с этого креста и за мной полетит. Но он медленный и глупый. Тут, скорее всего, проблема будет в другом. Тут единственные быстрые враги, от которых тяжело вернуться, это вот челы, которые без ног ползают и плюются в тебя. Вот они плюются быстро. Ты не можешь как бы быстренько вот так вот сделать и потом еще отпрыгнуть. Слишком до хрена комбинаций за время полета этой слюны. Она дамажит. Так. Отлично. Сохранение сейчас будет. Я сейчас просто гляну. Ну. Угу, сюда. Ну, остальное мы по дороге соберем. Хорошо, давай сохраняемся. Это точно финальный бой. Гробы, кстати, нет. Гробы тут не юзабельные вообще. Но, в принципе, давай попробуем проверить. Что бы лишним не будет. Отлично. Нет, вообще никак. В таких играх вообще каждый уголок, каждый закуток надо подходить, осматривать. Чем невнимательней ты это дело проходишь, тем меньше у тебя ресурсов в конце. Я об этом еще понял, когда проходил первый Silent Hill. Когда я прилетел к последнему боссу, а биться с ним нечем. И все, и у тебя ломик, и просто не ваншотящий босс, короче. И привет, плохая концовка. 15 марта 1927 год. Наконец-то моя жизнь обрела смысл. Благодаря этой книге и воле создателя я познал истину. И вот я стою внутри священного храма. В присутствии Бога, жаждущего быть возрожденным, я ясно вижу свое предназначение и решил посвятить свою жизнь возрождению секты Палукса. Объединив усилия, мы вернем Спасителя, чтобы он привнес свет в этот грешный мир. Ну, вот это вот фанатичная писанина, естественно. Вот прям по подаче вот этой вот фанатичности, прям стилистики вот этих фанатиков, ключи крестовые там и все такое, это вот прям очень похоже на третий Silent Hill. Некоторые загадки взяли из второго, типа вот стрелки там в часах повернуть, это вот галимый второй Silent Hill. Боевка немного на Resident похожа, немного на Silent Hill. Короче, по чуть-чуть с обоих игр взяли.
Ну и сделали хорошую игру. В этом плане вот, разрабы прям молодцы. Особенно вот у них еще осталось это танковое управление на крестовине. Когда вперед бежать, это просто кнопка вверх. Не было бы стиков, я бы, наверное, с ума сошел. Очень тяжело, до сих пор не могу привыкнуть к этому танковому управлению. Так. У нас здоровенное сердце. Бешеный дед. Итак, с кретинами покончено. Они все равно не были достойны состоять в секте Полукса. Окончено, Ной. Твоей гнусной мечте не суждено сбыться. Без крови близнецов ты не сможешь оживить эту жуткую тварь. Я так долго ждал того дня, когда помогу Спасителю возродиться. Я докажу тебе, что вера моя безгранична. Этому не бывать. Ах, дитя мое, как же тебе не хватает веры. Дед принесет жертвоприношение, короче говоря, и превратится в какого-то здоровенного ебаку. Псих. Псих самый натуральный. Не каждый сдержит себе вот так вот руки даже вскрыть. Хрена с него крови вытекло. Лося. Угу. Окей. Давай-ка мы для начала пробежимся и ресурсы какие-нибудь похапаем. Ага, эта сволочь плюется еще. Понял, принял. Все, тупик. Тихо. Угу. Мне не дают. Стой. Есть идейка. Надо в кого-то шмалять патронами. Только непонятно в кого. Она почему-то не целится в эту... А, вот, стреляет. Они все раскрылись. Так, хпшку проверяем. И быстренько наверх. Где-то сюда, по-моему. Подожди, не тратим патроны. Да, она сдохнет, нет? О. Кнопочка. Тихо, тихо, тихо. Бля, плохо дело. Давай сначала лечилки. Бля, как мало у меня времени, оказывается, дается. Бля, не попадаю даже у него. Вот отсюда вроде попадает. Короче, рядом стоим. Я попробую так его долбануть, чтобы поменьше времени занимало. Стой. Лечиться, лечиться. Раз. Эй. Да, блядь, я ничего не успеваю. Твою ж мать. Это какая-то жопа вообще.
Блять, он всегда тебя достает. У тебя что, блять, у тебя один шанс просто нажать на эту херню? Блять, что за отстой вообще? Ну и босс, вот серьезно. Надо без ошибок вообще научиться это делать. Переигрывать я не знаю, сколько раз я буду. Вот хрень какая-то. Почему он вылезает? Блять. Хилов вообще мало. Чё за ёбань? Почему она не влезает туда? Может, какая-то определенная последовательность нажатия этих штук нужна? Она просто не пролезает, эта шпилька туда внутрь. Это странно. Эта сучара просто тебя с любого угла достает. Может, по одному надо? Так я вот с какого начинать, может быть? Вот в чем дело. Босс сначала должен быть оглушен. Либо последовательность какая-то этих хуёмбал существует. У меня есть только кнопка. Почему она не залезает? Попасть в дырку. Ну вот я понимаю, что попасть в дырку, но он почему-то не попадает. Какая-то дичь. Лечиться мне нечем, так что... Вот и все. Хилов минимально. Этот урод тебя мочит постоянно. От него не увернуться. Ну как, можно уворачиваться, конечно, не вопрос, но почему? Почему не попадает вот этот шпиль? Ну, палец, так сказать. Это палец, по идее, называется. Он не попадает вот в это вот отверстие. Он просто туда чик и там остается. Ну, пропадает обратно.
Бля, у босса, конечно, атака самая мудацкая. Шесть выстрелов надо. Один удар надо, чтобы еще эту падлу согнать оттуда. Вот он не попал раз и все. И поехал ты заново его мочить. Блин, какая-то хуйня вообще, вот честно. В одну попал. Случайно вообще. Алекса Близ. А вот почему мне такие игры не нравятся. Не третье лицо, а просто камера хз. Как играть я не могу попасть и туда, и туда. Ну да, камеры тут доставляют особое удовольствие местами. Особенно когда ты какого-нибудь моба мочишь, а тебе полкамеры вот так закрыли. Вот так вот, попробуй поиграть. Вот ты убиваешь. Так, давай. В смысле? Я же его оглушил. Короче, этот финальный босс будет отдельной песней, нахуй. О. Что это мы тут делаем? Точнее, раз. Два. Да подожди, ты почему не залезла-то? Подожди, и ты если один раз ты не успел попасть, то все? Это все заново сбивается? Отлично, один есть. Все равно это походу рестартом пахнет. Норм-то норм. Что-то все равно мне это дело не нравится. Бля. Типа лечилки у меня закончились. А почему она не целится на эту падлу? Вот, попадает теперь. Ее главное начать стрелять. И тогда успеваешь между ударами ей ебнуть как следует. Так, ну тут чисто на ловкость.
Да, и все, и заново погнали. Вот стоял. Успел харкнуть, сука. Я не знаю, как это все прям без ошибок делать, очень точно и быстро. Это чисто на удачу. Ну вот еще этот поебывает тебя по чуть. Бля. Еще заново, да? Он сбрасывается тут же. Дело в том, что у тебя... Ты не знаешь, что у тебя быстрее кончатся хилки или патроны. Блять, вот я столько раз промазал сейчас. Не, это рестарт по-любому. Я просто хочу поучиться хорошо это делать. Это прям надо выдрочить. Момент вот этот вот. Так, одна. Вторая. Третья. Еще две таких штуки осталось. Возле него потом бур этот упадет. Так, надо быстро сейчас в сторону. Не попал. Так, ставим, комбинируем. Ну-ка. Блять, он даже отсюда в тебя попадает. Вот утырок. Раз. Два, бля. Значит, зарядиться решила. Замечательно. Бля, ладно, ждем. Еще один удар я могу пропустить. Комбинировать, да, ставить, экипировка. Все, хана, лечимся. Блять. Сначала он плюется, а потом в тебя урон прилетает. Через, я не знаю, секунд 10, наверное. Да ёпана, мать. Давай. Раз. Два. Три. Блядь, ну серьезно? Сучара. Давай. Раз. Два. Да, два. У тебя нет права на ошибку. Игра тебе не позволяет ошибаться. Все, лечиться нечем. Потом добивает это нереально. Уёбки. Я видел ее трусишки, кстати. Надо, чтобы один круг сделал. Ну, возможно. Возможно, я торопился тут дважды.
Надо в четкий тайминг попасть, и тогда у тебя получается прожать. Но не всегда тоже получается. Босс вообще ошибок, короче. Нельзя допускать ошибок. Ну, желательно максимум 1-2. Возможно, тебя еще игра, знаешь, подъебывает специально. То есть в какой-то момент ты действительно попадаешь, а игра не засчитывает это попадание. Такое тоже бывает. Так, все, окей. 4, 6. Все. Готово, первое. Ну, уже чуть лучше вроде получается. Наверное, просто я не в таком диком этом ахуе тут бегаю. Попривык немножко. Тихо. Берем. Окей. Он попадет, вижу, попадет. А я вот нет. Давай. Раз. Я лучше подожду. 2. 3. Отлично. Так. Держим. Состояние здоровья и ресурсов наготове. Вот прикинь, если ты транжира, и ты с собой недостаточное количество патронов приволок. И все. Хоть пальцем его, блядь, убивай. Как Капхэт. Немного урона. Не попал. Ну, как говорится, не все коту масленица. Бля. Я тут попадаю. Окей. Окей. Ждем. Лучше не рисковать. Готово. Ух. Еще должна быть. А, нет. Их 3 всего. Я думал 4. Все кончено, Ной. Сколько же девочек принесли в жертву ради этого существа. Больше эти подонки никому не навредят.
Симпатично воткнулась. Вошло, как говорится, как детки в школу. Ресурсов я случайно никаких не пропустил. Хрен его знает, что там может еще произойти впереди. Да нет. Здесь какой-то подозрительный закуточек был. А нет, тоже ни хрена. Но лучше все-таки пробежаться лишний раз. Стой. А нет. Все пусто. Я все обобрал. Давай-ка полечимся. Наденем дробаш и перезарядим его. Вот эту пуху я все-таки хочу на это оставить. Вдруг что. Так, все. В общем, босс проходится нормально. Единственное, что вот надо точно уметь попадать в тайминг, чтобы этот шпилька это заходила прям в полумухту эту. Я думал, сначала их по очереди надо запихивать. Сначала вот в один диск, во второй, в третий. Нет. Ну, как обычно, тут музыка прикольная. То есть они просто сделали балкончик, чтобы ты вышел сюда и ничего не нашел. Даже стол нарисовали, просто чтобы он пустым стоял. Ну окей. О, это как раз самое начало этот бункера. Ну, ключ у меня в кармане, так что... Иди нам на выход. Но я читал один нюанс. Сейчас покажу, какой. Нет, не сюда. Надо насосную сначала. Из насосной у нас вот здесь. Да, вот она, средство. Сейчас мы поднимаемся в офис. Мужика нет. Кто мужика утащил? Все закрыто. Там проход был открыт, его заблокировали. Ну, короче говоря, чтобы ты особо тут не шастал. После того стрима, где я вот с этой музыкальной загадкой просидел 40 минут, она вот эта вот мелодия у меня потом в башке играла. Весь день, до вечера. Жопа. Опа, это за кассеточка такая. Эй. Подожди, почему кассета это не взять? Вижу, что кассета стоит. Совня. А там экспериментальная комната. Ладно. Тут заблочено все, тут у нас сохранение было.
Чуваки по-прежнему трясутся. Да, вообще все закрыто. Ну, значит, все как бы можно уже расслабить булки и наслаждаться финалом. Переговорная. У нас в игре есть 3 концовки. Эти 3 концовки, короче говоря, зависят от того, придешь ты в эту комнату или нет. Ты приходишь вот в эту комнату, берешь, ну, сейчас мы кассету выдергиваем. Комната дантиста нам ни к чему. Рассмотреть. Вот это вот экспериментальная комната, 80-й год. Там, где у нас девка сидела в камере. Отсюда, если ты вставляешь эту кассету, ты попадаешь в астрал, где девка сидела в камере. После финального босса нужно идти к ней, если ты хочешь положительный финал и спасти сестру. Можно действовать просто. Не заходить в эту переговорную и спокойно топать до этого, до двери с крестовым ключом. Поэтому давай на хорошую концовку попробуем. По-моему, она чуть-чуть подольше делается, чем все остальные концовки. Здрасте. Вот. Мужичок обглоданный, давай посмотрим повнимательнее. Надо спасти, я тоже думаю, что надо спасти. Ну, если уж проходить, да, как бы, то давай уж на максимально лучшую концовку. Не будем халтурить. Просто она с этого особняка может одна свалить, либо с сестрой со своей. Вот и все. Угу. Девка тут. Но. Мне нужен болторез. Не цепь это обрезать чем-то. Подожди, а ключ тут не подойдет? Болторез, кусачки, что-то такое. Она же, я совсем забыл, что она в этом астрале. Она только полила цепь кислотой. Но эта кислота, типа, она еще не разъела к этому времени замок. Вот в чем дело. Давай попробуем ключ. Не подходит. Надо чем-то цепь обрезать. Просто знать бы, где этот болторез искать еще. Он просто может быть в бункере, вообще где угодно. Здесь, если я сюда выйду, у меня не начнется катсцена. Где этот болторез искать? Обходить обратно весь бункер. Да я его весь обошел, там нету ничего. Леон, можешь загуглить, где искать, чем цепь обрезать? Просто хотя бы локацию. Приблизительно. Бункер или в самом особняке? Я пока потихоньку в бункер попер. Просто надо. Он может быть где угодно реально заваляться. Может быть где-то даже не болторез, а какие-нибудь маленькие кусачки.
Этот бункер, его тут никто ничем не заставлял, и поэтому он будет очень большой. Единственное, у меня там два этих ходока не убиты. В самом низу в бункере на третьем этаже, остальное, в принципе, все. Я всех завалил, мне тут бояться нечего. Единственное, только поиски от этого вот болтореза время займут. Но я его точно не мог пропустить на битве с боссом. Болторез может валяться еще прямо перед самым выходом. Блин, когда я ходил бы по бункеру, я бы наверняка его заметил. Да и здесь тоже я вроде все прочесываю. Я бы подобрал такое дело. Ладно, пойдем ниже. У нас же там ходов вроде не осталось. Или да? Нет, вроде. Один проход, здесь второй. Патроны, ни хрена себе, а как их пропустил? Что только не найдешь, да? Если еще раз лезешь локацию исследовать. Просто праздник какой-то. Так, сюда никак, все. Вот здесь еще один проход. Я уже запутался, где я был, где я не был. Я знаю, пошли обратно в подвал. Алтарец может быть просто в какой-то из комнат. Может быть у какого-то трупа лежать. Вот здесь же его точно нет. Вот ничего она тут не делает. Просто балкон. А все, мне ниже не спуститься. Бункер вообще не пашет теперь. Оригинально. Ладно. Значит, болторез где-то либо здесь, в катакомбах, либо в доме. В доме тоже много выходов перекрыто. Единственное, вот только здесь, может быть, беготня доставит удовольствие. Эстетическое. Причем местами она никуда не может заходить. Я вот не помню, был ли здесь проход, по-моему, был. Здорово, Тайсон. Я уже всех убил.
Мне нужно только кусачки найти и сеструху спасти. Я вот не помню. Я не знаю, где их искать. Финального босса я уже заебенил. Странно, но со вкусом. Все, тут ходов-то в катакомбах больше нет. Я, может быть, какой-то закуток пропустил. Сюда я заходил, это точно. Так, давай, получается, насосная. Уровень чуть-чуть выше. Угу. Это подъем чисто в офис. Давай-ка мы здесь пошукаем. Так и все, и тут тупик. Не, болторез, если он есть, то он есть у нас только в доме. Просто тут в катакомбах, в бункер нельзя, в катакомбах входа нету. Так что, только дом. Ладно, пошли дом искать. Может быть, может быть. Просто каждую комнатку внимательно пройти. Где-то он может валяться. Здесь управились. Причем, скорее всего, это будет сделано довольно-таки... Скорее всего, если где-то этот болторез, ну что там? То, чем можно обрезать эту цепь. Ключик даже может быть. Он где-то будет в неприметном месте лежать. Ну, знаешь, не на красной ковровой дорожке, скажем так. Все, тут ход один. Здесь у нас хода два получается. Ну, точнее, сквозная комната. Угу. Дальше. Главный холл. Тут прохода точно нет. Здесь мешает пройти. Значит, и тут прохода точно нет. Закрыто. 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 Это выход наружу. Тут тоже. Бля, ну только тут в переговорную обратно идти. Я не знаю. Его же никак нельзя использовать для слома цепи. Ой, подожди. У нас же еще кассеты есть, правильно? Давай-ка для начала. Так, синий точно там ничего. Давай к дантисту зайдем. А вдруг? А вдруг? Раз ходов нету, будем исследовать то, что у нас по этому. По астралу. Может быть, в астрале где-то есть то, что надо. Каждую комнатуху обойти. Угу. Я понял. Я думаю, для хорошей положительной концовки этот предмет должен быть небольшой. Неприметный. Возможно, даже под какой-нибудь загадкой. А, там тут закрыто все.
Ну, считай, почитал. Нет информации про Волторез, тогда можешь спросить, можешь тогда узнать типа того, что как завершить на положительную концовку, как спасти сестру, типа того. Там будет в описании написано. Может, это не болторез, может быть, это что-то другое. Может быть, это ключик какой-то. Как спасти сестру. Либо положительный финал. Так, тут все. Теперь попремся в желтую кассету. Это болторез? Может быть. Это где взять? Просто, ну, я подошел к этой камере, девка там мелкая, и мне ее оттуда не достать. Значит, что-то должно произойти, чтобы я ее достал, правильно? Выхода у меня немного. Не знаю, я уже, по-моему, все почти оббежал. Управились, пишет, мы здесь. На этой кассете все. Астрал тоже закончился. Пойдем еще раз. У босса осталось. Я не могу к боссу этот какого. Нет, у босса точно ничего нету. Я еще раз же оббегал эту локацию, ничего не валялось. По дороге к боссу там тоже ничего не валялось. Все, что вроде мог, я собрал. Единственное, что молоток как гвоздодер использовать, ну такое вообще. Шли еще раз к сестре. Кстати, у меня остался вот этот противоядие шприц. Он же для чего-то нужен. Не подходит. Тоже. Ну, отлично. Сестра. Не знаю, могу ли я вам доверять. Ты выйди отсюда, не хочешь? Возможно, ты будешь в любом случае заканчивать на отрицательную концовку. Но если ты хочешь посмотреть положительную, тебе надо кого-то
загнать вот эту вот самую противоядие. Но только в кого и как, я не знаю. У нас ближайшее сохранение прямо перед боссом было. Это типа еще раз биться с боссом, чтобы посмотреть положительный финал. Да, такое себе. Да, ну тоже нигде нету, правда. Но, скорее всего, не у босса, а перед боссом. Там же чел какой-то был у нас на кресте висел. Может, ему надо вогнать это было противоядие. Я к нему вообще не подошел. Ну, это одна из концовок. Получается среднячок. Походу. Нет, это самая, кстати, отрицательная концовка. Вести итоги. Затрачено времени 17 часов, сохранение 18 штук, уничтожено противников 69+, найдено аптечек 7+, пройдено расстояние 305 метров, что-то такое. Ладно, нанесенный урон, найдено дневников 3, концовка угрызения совести, это рейтинг 3 звезды. Так, давай вернуться в меню. Продолжить. Ой, назад. Лифт не работает. Типа ты ничего не можешь сделать? Где на жерде висит, я не помню. Да, цех забоя сразу же. Жди, подожди. Да. So, you killed those fools? This is... That's no... Ничего ты не можешь сделать. Да. То есть забава в том, то что если ты всю игру сохранялся на один слот, вот не нужен тебе второй, третий. Вот ты можешь только вот так вот пыльца соснуть, короче, других концовок ты не увидишь. Да, у тебя вариантов нет. У тебя лифт потом не пашет. Да, вот уёбки вообще. Да, вот лифт не пашет, ты не можешь к этому жирному прискакать обратно. Колоть ему эту херню. И все, и ты сразу же идешь к боссу финальному.
ничего не сделать. Кто знал-то то, что надо, блядь, несколько слотов сохраняться, ну пиздец. А так, а если прикинуть, короче, ты пол игры, допустим, ты сохранялся на этот, ну, на один слот. Потом, ну, пол игры, допустим, даже использовал 2 слота. Сохранялся, использовал 2, там, 3 слота, неважно. Но последние, там, другую половину игры ты сохранялся, к примеру, на последний слот. Ну, просто потому, что так получалось. Ну, не знаю, вот так захотелось. И все, ты, типа, обязан видеть всегда отрицательную концовку. Такое себе, ну, честно. Я немного разочарован. Эта фишка вообще, ну, такое, ну, не продуманная как-то. Может быть, в этой игре в любом случае должен быть отрицательный финал. Просто ты его можешь немного изменить, если ты вот этот дебильный нюанс учел, то, что ты должен сохраняться на несколько слотов, ну, это, блядь, обида ебаная вообще. Что за подстава? Так не делается, серьезно. И херово, что назад-то ты... То есть, я догадался, что на тебя этот жирный летит в конце, как бы, и надо в него вколоть вот это вот противоядие, и он тогда вырубится. Потому что больше никак ты ни с чем не взаимодействовать не можешь. Лифты не пашут. Ему ты вернуться больше не сможешь никогда. Просто вот 2 нюанса. Ты должен сохранять игру всю в течение всей игры. Ты должен сохраняться на несколько слотов. И второй нюанс. Ты можешь просто оббежать этого жердяя, не подходя к нему. Он просто висит на кресте. Он тебя никак не трогает. Ты не обязан к нему подходить. Зачем? Да. Не, ну в целом игра прикольная, конечно, и загадки есть интересные, и все такое, и сделана она красиво, и музыка достойная, и все остальное. Но некоторые фишки как-то вот странно решают, ну, имеют странное решение разработчиков. В плане том, что некоторые загадки непонятно вообще как работают, ты их чисто случайно решаешь. Понять тебя хотят, хрен его знает. Карта в игре. Это, по-моему, самая бесполезная вещь в этой игре, которая есть. Потому что, ну, взять тот же самый Resident Evil, Silent Hill. Даже на первой плойке эти игры всегда имели карту. И всегда тебе они были информативные. Silent Hill указывал то, что в каких-то дверях был, какие у тебя двери закрыты. Resident Evil у тебя показывал комнаты прям целые. Еще на первой плойке показывал целые комнаты. Был ты в этой комнате или нет? Не зелененьким там на карте отмечались. Тут же карта, это вообще жопа какая-то. Ты просто тебе клочок бумаги с расположением комнат. Где ты находишься? Ну, короче говоря, хрен его знает. В какую сторону бежать, хрен его знает. Ты типа повернулся на 180 градусов, все, у тебя ориентиры сбиты. Это чисто вот визуально, только запоминать карту я доставал как бы 2 раза в игре. Ну, как бы доставал больше раз, но в очередной каждый раз я убеждался, что это бесполезная хрень, короче. Он не нужен, ну не нужна эта карта. Ты чисто визуально запоминаешь, на память просто бежишь. Ты помнишь, где у тебя какие комнаты находятся. Когда ты весь особняк не изучишь, ты будешь теряться, путаться. Ну, отсюда ты зачистишь все локации. Опять же, действует тут еще такая классическая игра. Ну, классическая такая фишка, то, что ты должен всегда экономить ресурсы. То, что тебе по ресурсам предлагает финальный босс. Вот, есть босс, есть арена вокруг него. Вот, на этой арене там всего 2 пачки патронов. По 10 штук. То есть 20. 20 штук. Если ты пришел совершенно голым к боссу, и у тебя нету ничего, у тебя только там, допустим, вот эти вот патроны, которые есть на арене, 20 штук. У босса нужно трижды засандолить по 6 штук.
Вот, это получается 18. Ты можешь игру закончить, ну, если ты безошибочно попадешь в него и безошибочно ставишь вот эти вот пальцы в полумуфты, чтобы этот механизм заработал, тогда, то есть, ну, если ты вообще всю игру, ты транжирил патроны. Каким образом, сейчас объясню. Если ты транжирил всю игру патроны, то ты никак этого финального босса ты должен делать просто без ошибок, проходить. То есть тебе нужно, не ошибаясь, стрелять в него. Ну, максимум ты 2 выстрела можешь пропустить мимо. С финальным боссом, кстати, автоприцел не работает. Но он работает всю игру. Вот. И второй момент. Ты не должен ошибаться, вставляя вот этот палец в эти полумуфты. Только ошибся, все. Можешь заново рестартить, ты этого босса сразу так не пройдешь. Как ты можешь прибежать к боссу полностью пустым? Тебе перед боссом этим, как раз в комнате, где мужик висит на кресте, там тебе дают 4 больших, жирных, ну, медленных моба в радиационных костюмах, которые... Ты можешь их лупить. Ну, если у тебя нет электроразрядов, ты можешь в них начать стрелять. Потому что электроразряды ты мог потратить на других мобов предыдущих. Там мужики тоже с ножами ходят вместо рук. Ты мог на них потратить. Ты мог без дробовика вообще, если играть. Ну, короче говоря, если ты не экономишь с начала игры и до самого конца патроны, ресурсы, то финальная битва это будет нечто, короче. Это будет битва века. Короче, заебется рестартить, вот я тебе что могу сказать. Вот. Так что у игры есть и плюсы, и минусы свои. О некоторых вещах тебе просто, ну, как бы, ты сам должен до этого догадаться. Дело в том, что, как бы, игра-то в 2021 году вышла. И не каждый, далеко не каждый человек играл на 21 год. Не каждый играл в классические Резиденты и в классические Silent Hill. Поэтому вот эти нюансы, как экономия ресурсов, он может не знать. Как, допустим, карты пользоваться тоже. Нужно, я думаю, все-таки, когда вы делаете игру, рассчитывать на более обширную аудиторию, а не только ностальгических этих людей, которые вот именно с 90-х лобали те самые классические части Silent Hill'ов и Резидентов. Не знаю, такое себе решение. Вот. Немного с управлением. Ну, управление не особо, конечно, можно жаловаться. Но играть исключительно на геймпаде. На клавомыши будет вообще отстой. Мышью можно удобно головоломочки какие-нибудь решать. Это не вопрос. Но бегать это этим танковым управлением, кнопками на клавиатуре, это будет полный отстой. Поэтому только геймпад и стики, короче. Никак иначе. Вот, но игра скорее больше понравилась, чем нет. И вот эти вот нюансы, как бы, но они переживаемые. Концовка, правда, вот, знаешь, разочаровала маленько. Но даже в течение игры я словил один скример, коих я не ловил практически никогда. Мне довольно-таки сложно скримером испугать, потому что, ну, они читаются быстро и легко. И уже давным-давно не удивляют. Это самый, я считаю, дешевый вид испуга людей. Ну ладно. Раз сделали, так сделали. Так что вот. В целом игра прикольная, но есть некоторые нюансы, которые ее не красят. Ну, так решили разработчики, им, наверное, виднее. Кто мы такие, да? Ну, только диванные критики нахрен. Мы можем поиграть и насладиться впечатлением, поделиться потом.
Ну, если, допустим, будет вторая часть, я сыграю запросто. Но мне вот, допустим, чтобы посмотреть положительную концовку, потому что я сохранялся на один слот всю игру, я не знал об этом. Мне придется всю игру перечесывать. Ну, то есть прямо вот заново проходить. Но оно мне надо нахрен. Нет, я просто включу на ютубе и посмотрю этот 2-минутный ролик. Вот и все. Так что не вижу смысла переигрывать. Да, если бы где-нибудь эта концовка была бы, знаешь, ну, если бы я мог вернуться на лифте, я бы просто включите, да, лифт. Кнопочку одну сделайте рабочей. Все, больше ничего не надо. Я бы вернулся, как бы, и посмотрел еще бы одну концовку. Нет. Хер. Это отстой, конечно. Вот, ну так, что? На этом все. Можно выходить. Так, что там у нас время? 4:30. На 7 часов тогда я, короче говоря, запускаю God of War 4, да? Кто хочет, приходите, посмотрим, поиграем, повеселимся. Вот. Ладно, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, комментарии. Всех дел, всех все знают. Всем